на такой орган как Ученый совет университета. А это орган, на котором решаются в принципе все самые важные вопросы. Вот я Денис Тарновский, мы являемся членами Ученого совета. Сразу скажу, что в принципе за это мы ничего не получаем. Мы просто выступаем там от лица студентов. Но вот в чем причина? Мы там слишком много открывали рот, мы говорили про наши проблемы. Если вы слышали про терки с печками, там тоже было очень много возгласов, очень много криков. Сегодня была мирная акция протеста. Сложилась такая ситуация, что администрация нашего университета провела чуть ли не самостоятельно конференцию студентов. Сейчас проводятся выборы, которые тоже проинициализировала администрация своим приказом. И мы считаем, что это есть проблема, когда студенты не студенты решают, когда какие выборы проводить администрация. Наши дальнейшие действия – это очередная попытка на диалог с исполняющим обязанности ректора. Потенциальным, возможно, это суд, но очень хотелось бы э, решить вопрос этот исключительно мирно, за круглым, за круглым столом. Студенты из ХНР обратились к студентам из других вузов Харькова с просьбой не допустить нелегитимных выборов. Если мы откроем закон Украины о высшем образовании, статья 40, там мы можем прочитать, что администрация не может втрачаться в деятельность органов органе советского самоуправления. И как показывает практика, выборы в Советский Сенат и органы социального не могут проходить за 3-4 дня студентов лишили права, во-первых, презентовать свои программы, а во-вторых, пообщаться со своими избирателями, и, в-третьих, лишили возможности провести дебаты. Сейчас мы пойдем общаться с Натальей Световной Лесной и надеемся на конструктив. Если такого конструктива не будет, мы будем консолидировать наши усилия и признавать эти выборы недействительными. В связи с новым законом Украины должны прийти тайные выборы студентов, как главы Сената, так и Органы управления университета и факультета. То есть все бюллетени есть. Те бюллетени, которые касаются выборов членов с факультета. То есть ученый а, да. Это те бюллетени, которые общие на университетскую. То есть это на главу Сената бюллетень. Три человека. Да, три человека везде есть пометки против всех. Здесь человек в любом случае, если он считает, что это неправильно, он может проголосовать против всех. Кабинки для голосования. Тоже опять-таки. Люди, которые приходят, голосуют, опять-таки, все. Отчатаны. У нас три факультета, и остальные факультеты на актовом зале на третьем этаже. Все проходит спокойно, никаких инцидентов у нас не было. А ситуация у нас сейчас тяжелая на университете, вот, потому что есть люди, которые чем-то недовольны, хотя лично у меня никаких претензий нет ни к администрации, ни к проведению выборов. явка очень хорошая, в принципе, на все факультеты, то есть людей много, а очереди очень много. Вот, студенты ведут себя совершенно адекватно, спокойно. Ну, у нас все, все хорошо. Вот, знаешь, что происходит на территории университета? Вот это не радует. Ну, как есть? Ну я как представитель администрации попросил у них, чтобы они ну, передали в администрацию список своих требований, но на момент протеста акции у них... Ну, при себе этого списка не было, они обещали его составить и вот донести до ведомой до администрации. Мне известно, что они просили требования, ультиматум, как так можно сказать, перед администрацией ставили, чтобы э, признать э, выборы, которые сегодня проходят в стенах университета, они действительными. Но таких полномочий его администрации нету. Э, конференция, которая проходила 17 числа она выбрала дату, выбрала выбора, выбрала состав ЦВК, избрала и э, любые конференции, э, решения конференции, мне кажется, они исключительно только в суде. Администрация не может влиять на это. Любой желающий э, мог э, не участвовать в конференции. Некоторые студенты решили уйти с нее. Сначала они ну, сами же выдвигались э, в органы в рабочие конференции, потом не неуспешно не избравшись, туда они покинули зал, никто этому не препятствовал, и студенты свободно регистрировались в листах, тем самым подтверждая желание участвовать в этой конференции.